Всем здравствуйте, сегодня прекрасный двухкомпрессорный холодильник Electrolux. Сделано, конечно, где? В Швеции. Сделано с умом. 2 ампера потребления, было до этого 4 ампера. То есть он, мы слышим, мычит. Сейчас работает мое пускозащитное реле. Защита от возгорания. А вот так вот он выглядит. Вот так вот он выглядит с такими четкими ручками. Да, ему сколько-то лет. 21. Да, то есть, ну, он эти годики работал. Но у нас были веселые сантехники и электрики. И они, конечно, понажимали кнопочки в подвале где-то. И теперь у нас компрессор сломался.